Максимус-мо... Короче, готов свою печень. Сегодня придется пахать за троих. Убери оружие! Живо! Эй, Дани! Класс! А чё у тебя там? Бичо, время пришло. Время бухать. Это просто гениально! Погнали! Не отвлекайся, слышь? Конья! Меня уже торкнуло. Нормально так торкнуло. Дани, ты слышишь? Музыка! Идем, Дани! Давай, засранец мелкий, пойдем танцевать. Так-то лучше. Нахер иди, все танцуют! Если Бичи пойдет танцевать, то только под твою, мать ее, музыку! Как вы там, чуваки? Vamos a bailar! Эй, есть заказ? Си. Вот это поставишь? Моему другу надо взбодриться. Далее! Салют! Салют, салют, Дани! Иди находи со мной! No existe fecha, depende la fecha, te tienen que quitar la cosecha y es que ya, ya, ya no respetan ni a la señora, si no colaboran con soluciones devastadoras, ¿quién los va? Так, Бичо, да где же ты, жопа с дредами? Ты меня тут бросил, что ли? А, черт. Телефон. Дани? Эй,
Эй, куда ты делся? Дэнни! Бичо Комемьерда, где ты? Дэнни! Тут рядом, ну, очень большой пес. Это что, корова? Где ты нашел корову? Он очень хороший. Любит целоваться. Никуда не уходи, я тебя найду. Хватит, плохой пес, плохой. Que coño es eso? Черт, блин, Дань, что за херня? Вот и ты! Вот и ты! Эй, а как ты стала повстанкой? Ке? Ну, в Либертад. Клара тебя, ну, проверяет? Да, Бичо. Заставляет каждый день вставать в 4 утра и отжиматься. Да, 1000 раз. Если остановишься, ее друг Хуан бреет тебе зад и порет. А если тебя стошнит, заставляют решать примеры. Моя очень гада. Примеры? Не, херня. Полная хрень. Давай, ты гонишь. С каких пор тебе захотелось в повстанцы? Ай, не важно. Забудь. Дани! Ке? Не могу видеть наши старые граффити. Артухана! Так, вам плане. Все, ни одного не осталось. Точно? А сколько? Сколько ты изрисовал? Ну, минимум 100. Класс! Выпьем. Дани, я должен услышать их голоса. Мне срочно нужны Максимас Матансас. Хочу, чтобы весь город их слышал. Слышь? Тогда, Бичо, мой пирожочек. Время показать, что могут настоящие повстанцы. За мной. Verdaderos y harán sabias palabras de nuestro presidente Антон Кастильо. Слегка украшу кабинет Марии. Погоди-ка. Thank you.
Точно. Ты прав. Что нечестно? Я про тебя. Но ты сама подумай. Ты добиваешься всего, чего только захочешь. Во мне все видят неудачника. А в тебе новое божество Яры. Нет, люди видят другое. Да ты гонишь. Нет. Люди видят это и все. Но мне плевать. Да, потому что ты крутая. Знаешь, до Либертад у меня было два лучших друга.